Друзья, всех рад приветствовать. Оставили мне автомобиль Toyota Land Cruiser Prado 120 на большое количество работ, и дополнительно еще попробуем мы устранить дребезжание в руле. Не знаю, получится это или нет, я не занимаюсь такими ремонтами, у меня нет для этого времени, чтобы заниматься экспериментами и, скажем так, станочной базы, потому что одна из причин стуков — это износ внутренней шлицевой части на промежуточном рулевом вале. В общем, рулевую колонку мы разбираем частично, полностью не снимая ее с автомобиля. Как вы видите, у меня, в принципе, основная часть вся осталась. Внутри у нас виден рулевой вал. Делается по разборке достаточно все быстро, если аккуратно. То есть под рулевой шлейф скидываем пластик всякий разный. Аккуратненько снимаем пружинки в случае механической колонки, откидываем, получается, два винта крепления и все это аккуратно вынимаем. Дальше идем на стол, разбираем вот эту часть, подвижный шарнир. По интернету посмотрел, подставляют туда резинки, чтобы поджать шар и устранить люфт. Так я и сделал. Съездил по магазинам в Уфе. Взял вот такую интересную резину, нашел. Она мягкая, пористая, пружинная. То есть взял два варианта резины. Вот такую пожестче и вот такую помягче. Ну, вот эта помягче мне нравится гораздо больше. Правда, цена вопроса на вот этот кусок 1000 рублей получилась. Какая-то модная резина. В общем, дорого мне ее продали. Ну, вариантов нет. У меня нет никаких резиновых кусков в запасе. Поэтому покупаем и экспериментируем. В общем, здесь аккуратненько все разбираем. Ставим, вырезаем сюда резиночку под этот шар, чтобы его маленько растопырить. Собираем все в обратном порядке. После сборки, да, действительно все сидит очень плотно. Причем при обратной сборке еще придется попотеть, чтобы это все собрать. В общем, это все собрал, поджал вот это кольцо. Сейчас дополнительно смазку сюда нанесу, консистентную, и соберу все в обратном порядке. Если будет какой-либо интересный результат, ну, соответственно, дам знать. Сделал тестовую поездку. По ощущениям, да, действительно, вроде бы тарахтелка с руля ушла, но здесь уже, наверное, сам владелец покатается и даст свое какое-то резюме, потому что, еще раз повторюсь, стуки в рулевой колонке — это комплексная тема. Она касается как бы и вот этого шара подвижного, и износа шлицевого соединения в алюминии, плюс посадочное место под подшипник на выходе из рулевой колонки. То есть тут надо комплексно к вопросу подходить. Это такая бюджетная мера, которая частично, наверное, да, действительно уберет какие-то звуки, но, возможно, не все. Поэтому, друзья, кому было интересно, ставьте, соответственно, лайк, комментируйте, пишите, как вы устраняете такие моменты, какими методами. Я думаю, всем будет интересно. Благодарю, друзья, всех за внимание и всем желаю здоровья, удачи и благополучия.